Обратились э, люди, работающие на базе на половка 70. Вот в чем проблема. Э, очень сложный перекресток. Знак э, «Пешеходный переход» находится только посредине. То есть реально, э, когда начинается вопрос перехода дороги, очень большие проблемы. Сейчас мы сегодня со всех сторон отснимем это, потом будем продолжать действие. Вот с этой стороны тоже отлично видно, что знаков и разметки нету. Один знак только посредине, опять же. Вот он определяет. Ни с той стороны, ни с другой. По, по, ну, знака перехода нету. Разметки нету. Постоянно видите, как люди рискуют жизнью, начинают переходить дорогу. То есть даже светофора как такового и незаметно. Вот смотрите, два молодых человека идет. Он молодой человек. Ему запрета как такового нету. Можно переходить, нельзя. Никто не знает. Где должен быть пешеходный переход? Судя из знака, мы видим, да? А дальше что? Сейчас он джип, смотрите, из автобуса выскакивает, там мужчина еще не перешел. Сейчас мы и с той стороны заодно снимем. Вот женщины, смотрите, уже переживают, нервничают. Идти, не идти. вот и здесь мы видим этот знак да главная дорога вообще согнут поворот налево запрещен поворот направо да зеленая стрелочка но откуда выезжая с этой стороны мы можем знать что здесь пешеходный переход и вот опять мы видим да вон девушки опять переходят переживают, нервничают, правильно ли идут. Здесь когда-то разметка была. Ее сегодня нету. О, удивительно. Остановились порядочные люди. ГАИ. Хоть бы хны. Ну, вот такая ситуация.